Коробкин Сергей Юрьевич и Мирошеченко Виктор Александрович. В улице 4 перед размещенным магазином промысловых товаров. Ну, фей... Доля да, на 5 роков. Вот это феерии от этого этажный. Коэффициент 4. Да, да. Возле феерии. Ну, там феерии одной та же.

Вот, взяли, вот, вот, да, вот вот подобрать. Вот, там оно вот. Значит, вот найдем, может быть. Не обязательно. Да. Да, oui. Есть нормальная ситуация, чтобы было видно. Или нет, про цветное приносит, чтобы было видно. Ну, надо все равно. Нет, понятие феерии. Да ничего там нету возле феерии. За, я говорю, за, а, за ним. а за ним стоит за Молодцы, 2 Это тоже, наверное, уже закопылочек. Тут 500 просто закопало. Ну, да, там магазин. 5 или 5, 10. Соток. А, ну по 5, да. О, за 400 плюс. <смотреть> это семейная землянка, такой площади, была предыдущая в Борисе. Данное и питание крем? и, пропонуемое на дату. Продал, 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 продал. Они разработали нет? Не там, там приходили, заказывали по 4 другие это не Поэтому, чтобы указать это всех, вот это твое, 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 нужно разрабатывать там Потому что сейчас чьи-то интересы, где-то у кого-то прошло уже одно сессия, каких-то размеры в какой-то форме. Ну, по горько 4 ничего не черный, что у вас было. Ну, было. Ну, Мирошниченко, Виктор Александровича земельная делянка этой площади Какой? находилась Какой? в аренде. Какой, Какой площади? Читаю, чего он отказывается. Вручал, ребята. Не пишет. 10 соток. Половина 0,5 соток. второго так. предпринимателя, как такой там, коробки, продал ему. Ну и все. Это, теперь этот магазин на двоих. Ну, в смысле, не, не магазин, а земельная деревня. На двоих. То есть было 6... На ту самую техническую... Так а тех магазин был. документация. Магазин Не работает еще, Нет магазина. Что, пустая земля, что ли? Нет, там стоит какой-то... Да. Ну, давай запропонуем тогда назад и бюджет, информация. И пригласить, запросить. Запросить. Магазин, магазин, справа у На магазин, а что по факту используется? Это же уже не наше. Так это техническое или проектное? Магазин промыслового товара. Право, магазин, право, магазин, право. Если, если ну, разводить раз... раз... То проект, обязательно будет у них генплан. А если нет генплана, значит... Так в аренду надо. На Оно в аренде находилось. А ну, где она вся за разработчиком проекта? А это техническая, а это не проект, это техническая документация. Мы Мы это понимаем, что, автоматом. На дня земельных которая была, а, а это не было. Да. За, за техническую документацию. Да. Сделайте документацию, но за мной не Потому что все проекты идут через нашу комиссию. Мы же В аренде находится... А там, где зарегистрированы, половину продал коробки. А теперь хочет эту же земельную делянку. Он под половине отказывается. И все на двоих не будем запрашивать? Наступный. Предприемец Гришанов Александр Валентинович под размещением офисными приміщення улица Кузнечная, 8. На 5 років, 19 суток. Кто-то заправил там. Ты мне давал дозу? Конечно. Ой, 190 метров. Что там выслал? Пишет положительно. Ну, да? Если бы было отрицательное, у нас бы... Нема закрытия, Радченко, Сергей Викторович, предразмещенный размещенным магазином Покровская площадь. 5. А я тогда еще... Это Бирман, да? Я это, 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 это. да. Не а? Давай, да. Радченко, Сергей Викторович, предразмещенный размещенным магазином Покровская площадь 5. 11 тысяч. на да. да. угу. 5 уроков. Техническое да? помещение. Mm -hmm. Что? Техническая техническая техническая. Да. Там мы же часть помещения в площади 11 тысяч от общей mm -hmm. mm -hmm. на ДТИ, площадь. какая-то. Столько Виртуальная площадь. Виртуальную землю продаем. це в подвале там где второй комплекс воды за, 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 за будинком я так это все за будинком я как-то зафиксовано проще по материалам батареи театральный комплекс Ні, а то доля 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 11 тысяч то есть 300 Наверно, там маленький магазин Там є нет 11 тысяч 15 тысяч 30 минут 30 тысяч Ну, в магазине. Но ну, это я у него помещение Выберите, ну, я так, в магазин. Вот он его показывает этот магазин. Ну, дальше, что ну, ну. он Ну Общий комплекс. Общий комплекс одного здания по, по красной площади. Что, общий комплекс? Ну, как против, если там многие вообще не оформляют ничего. Ну. Я понимаю, быть против, если у многих там вообще на мальчике. Не, имеет право на что? Четыре, а этажа? Аренда. На что имеет право? У, У него имеет не есть подвал. Вообще он не имеет права, это он к кому обращается, дайте мне виртуальную земельную да. А я тот еще. В натуре не устанавливается. 70 гривен в месяц? Ну, что, месяц? Ну, ну, будет, будет платить согласно. На 30 квадратов, да? На ну, этого Сергея Рачника Уже хитрожу. Жора. Если бы он такой был, то есть. Он быстро пошел бы продать. Когда он что-то делает, значит жди его с подвоха. Это другой тест. Подозрительно, почему он оформляет? Почему он просит? что Он будет нам платить землей арендовую плату в родильской Знаю его. Будет умирать, у него 3 копейки А тут А тут опрос. Зато у нас будет основание его пеню даже назначить. Рука. Що там за замуті? Пропоную запросити. Хотя платити, хоча б договоритися. Ну що сказувати? Ми вас вже вислушали, ми вас можемо не на наступну комісію, а його запросить, якщо вони запрошують. Наступне. Пропоную договору оренди за маркерних підприємств організація підприємця. Ну, це наше право. Прокуратуру. Це наша правда. Якби ви всі робили все, що вам положено, да. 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 Я вам зараз спомню, що ви робите В той каденції, що ви робили член. Були заступниками, так що активно участь. Давайте лучше. А, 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 а Будущему не прошу. Підприємець Грицьенка Сергій Едуардович. Землі громадської забудови під розміщеним магазином проспектом імені Михайло Лука, 31А. Список підприємств, яким поновлюється земельних плянок. Просто на 10 років пропоную на 5, 4%, значить 23. 10. Ну, звернувся терміни. Нема заперечень? Ставимо плюсів. Товариство маркетинг центр ЛТД. Да, как пропоную так? сделать выезд и подивиться там, какие там магазины есть. На Сумске так есть там 12, нет. 12. Там нет, Еще там ничего нет, как можно да. нет, ну в документах оно шло, наверное, под да? Нет, когда не, не у вас еще не сомнящие я не Ничего не, про. Проходу, не мысли, да? ничего нет, получается. Ничего И не там выходит, нет, нет. Нет. Это там, наверное, отдельные разрешение Там ничего не поставили вот. Просто из заработаем вместе. Мы уже туда ездили, вызвали да, Мы туда выезжали да. на место. ничего нет, ничего не нас не, не, не может. На через конкурс. Через конкурс. Через конкурс. Нужно решение. в любом Им, решение. Чем чем на сессии у двух редакций. На сессии у двух редакций. Комиссия а hotel, да. предпринимает. А, заканчивается термин, да? Заканчивается. 23 10-го. 10 mm. Комиссия Петрима, редакция Ведмолки. Yeah. Правильно? Поскольку я надо отставить. Наступная. Людмила Миколаевна. Здесь Украинки 16 під размещенным ангаром у до Катова Бабенка. Слушай, сейчас момент приедет, Не, ну вы не показываете, человек уже просто закончил все сроки в июле месяце. А потом на сессии будут спрашивать, почему она не вернулась в вовремя. Термин закончился, а вы не это самое. Наступно, предприемник заика Алла Медалаевна. Тут размещено, ставьте плюс. Ангар размещенный. черт выйдет. И мы никогда не выйдем в А в чем Вот сейчас сидите, сидите. Підприємець Заїка, Алла Рукалаївна, землі громадської забудови під виконання благоустрою, вулиця Воскресенська, 12. 5 років без права забудови. Оскільки я помню, по-моєму, ми давали доручну. доручення управління архітектури. Не готові? Отмічайтеся. Так, наступний підприємець Максимов Леонід Володимирович. Землі громадського забудови під тимчасовою спорудою споруди здійснення комерційної діяльності вулиці Хатинська, 26. Там є планчик, помадається. Киос. Ні, то що кіос, я і понимаю. А чого він просто в нього аж до апреля 13-го года практично... Ну, как показывает ну, опыт, месяца. вот уже предыдущего мы смотрим, 8 месяцев, 5 месяцев, И да? он боится, наверное, я не куда знаю. Он написал свое заявление. Мы его предупредили, что срок аренды начнется с момента решения. Ну, и он вот этот, что у него есть, теряет. Он, он не мы его предупреждали. Что, что, новый срок будет действовать с момента принятия решения. Тут еще да. не нарушает. Развернулся за два месяца. Не позже. Нет, да. я это еще понимаю. Еще, 7 месяцев. Дайте да, хоть, хоть, не Ну, если мимо кинотеатра вышел. Можно тогда да, поэтому на да. Если а полиция считает то, то, нужным, если ТИО состоит, вас уже прекрасно там часовые стоили, и еще плюс ко всему сейчас на территории города Сумы действует комплексная схема отвечает или не отвечает. В этот момент. Ну, вот Плюс я... тот момент, который я говорил по темчасовым трудам, что может быть все-таки закрашивать его в ДПИ. Нет, если ты часовой да просто на даты паспорт приветки На сегодняшний Чисто, день это что, единственный было, документ, это который разрешает это установить. Там да? станет видно уже, соответствует схеме или не соответствует. Есть у него на этот дозе или нет. И все очень просто. Вы можете сейчас выдать землю в том месте, где по схеме нельзя ставить. его. Так что направляем его. Можно вот так... Нет, ну давайте информацию раз дадим. Раз. У, У нас тут предмет соответствия схеме и все. Так, наступим про припинення до перехід права користування земельними ділянками. Таблиця буде перший список, яким припиняється. Таблиця при что будут провулок другий заводський без номера. І друге, кому надається. Таблиця ВІКС, підрозміщений виробничка, провулок другий заводський без номера. Сама запорядка?

там 40, 40 квадратных а сейчас ездит. Да не сейчас, куда вы сейчас? Ну <deutschland> сейчас приедет через минуту. Будем ждать или что? Зато вся комиссия, вся На пойдет. Я Про приобретение доллара аренды взимальной делянки по улице Кирова, 122. Вход на спад банк «Молодые Я помню разорвание. Так, я так понимаю, у нас...

...чернобыльскую, может, оформили в Азербайджане. Ситуация та же самая, что с первого 41А. А то, помните, седок, представьте, землю просили, давай, а теперь взяли. Дом построили, квартиру одну человеку получили, так сказать, это дом, договор на них висит, да, договор платить? платит? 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 Та же самая ситуация, что, помните, с несознанной ситуацией. Дом построили, свое получили.

Да, Желают Желаю. Желаю. выкупить? Заглядывают. <связь> <Делай>. в магазине собрался. Я пробую. Информацию. Информацию? Ну да, ну, ну, это с генерального плана. Как Ну, в Ну, Ну, <связь> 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 Сегодня в районе вторым, да? Это в глубине. В глубине квартала. Оно от дороги где-то метров через 100. Ну, модерн получается 71-й. Пока 71-й. А еще, потом Я надо же. поделиться зараховывать, за да, на да, да, чтобы на дороге не И перепишите на, на тебя. Тут 68 квадратных. Ну, ты это ну нам могло бы не нарисовано, сейчас надо развязку. Да, там перспективное О, место. Ну, да, А, цель я понял, где она стоит. Сюда повесил вот к модерну, да. а оно чуть дальше еще. Вот как раз перекресток на веретено. Да, оно сейчас. даже Но не на линии модерна, нет. оно в глубине с выходом на пустой ретинок. массив. Не, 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 вот пустые. модерн, а вот оно точка. Вот, вот это, модерн. Вот перекресток на да. вот мост. Получается глубже туда. Да, да, ну, да, ну А там это с и вот так простреливается дорога

Да, замес одного такие четыре у нас И Киоск, киоск. По То же самое. Все во дворе? Это, это обращается сейчас к нам те которые в котором в том году, а вы помните, про, пропозиция была в да, И в них 1 декабря у всех кончается они не успели даже в не успели зарегистрировать вот эти договора, так и сделали. А он уже кончается. Ну, про что я говорил в году? Они не успеют просто это Я цена. предложил вам, дитя, что но что но что он он с киосками, это очень просто. С кем вот же он никто не отменял. 2, если на 3, как он просит на 3, то вот, О, если он. Будет низшим, то Говорит. он останется уже ну, Что-то решили. Говорит, с киосками все предельно просто, схему никто не отменял, и все, наложили на схему, попадают они рассматривали, не попадают, не рассматривали, там все предельно четко расписано, даже если во дворах там есть определенные ограничения. Хорошо, или пусть не ну, его Так, а там Я в схеме да, тоже нет. прописано. они а успели, все, просто один на рик. Ну, пока они техническую документацию перелопатили, пока уже носится с ними на подвижное термин. Наталья, все, отпуск, отпуск, да. Не успевают они. Ни один из них не успел. Этих да. да. хоть успели подписать договор. уровня награды. Практично тут... на эти все обувщики, они стояли там, где стояли раньше, как бы они уже... Они вошли да, в схему. Пытаются не менять. Они вошли в схему. Ну давайте, нет, Будет земля, да, опять приходит, заказывает паспорт, привязка тем часовой спорудой. Основные ну, да, схемы да, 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 и не да. можем выдать. И у него, как вот эта известная земля есть, а дозвол она темча сбрудена. На основании чего вы требуете паспорт принять? Мы ничего не требуем. Мы иногда его делаем, же, если у нас заказывают. Сказал, мы... Если у нас заказывает заказчик, мы иногда делаем. И мы уже сталкивались с тем, что переносит договор аренды. Красивый, зеленый, не там разного рода зеленый. Это договор аренды. А мы накладываем на то, что нарисовано и написано, и говорим заказчику, мы не можем вам нарисовать в этом месте схему привязки к МЧС к сожалению. Хотя земля у вас да, действительно... А на что она нужна, эта схема привязки? Ему паспорт привязки, единственный документ, дающий возможность разместить ты не ответил на спрос. вопрос. А на основании чего вы требуете этот паспорт? Мы ничего не требуем. Он приходит, заказывает у нас материал, потом идет в архитектуру и получает этот паспорт. И мы не можем даже разработать. А кто разработает, то архитектура скажет, ты разработал снаружи. Естественно, естественно, 244 й 244 й наказ мы года. Там все написано. Это давайте это еще. Ті документи, якщо його безстрочені, якщо його паспорт був раніше, він діючи на сьогоднішній день. Вже його ніхто не сказував. Ну, якщо опять вирішується до схеми. дозвільні документи, які надані до не, не супереч. Ні, вони діють до кінця їх терміну так, дії. Абсолютно правильно. Якщо не, закінчую, якщо не супереч, то зараз він закінчується і противорічні схеми його не запродлять. Треба запропонувати там, що якісь процедури все. Да, дальше у него заканчивается да. деятельность. Да, на да? Если не продлить, то... А сейчас э, не составляет... Ну да, и, да а, сейчас сопоставится со схемы, попадаю или не попадаю. Это вопрос там чуть ли не наверное, Заказчик сделает в своих же интересах делать? это сделать. А, а Толик, -то, ли что, -то что -то делать? Практично, коли прийнялося перше рішення, до якого вноситься 2011 року, його перевіряли на відповідність. Тоді не було схеми. Ну, Не можемо вже заднім числом діяти схеми на ті, що раніше прийняли. Я за це ну, не можу. Да, не можу. Ну, просто для підстраховки можемо глянути. тобто, заявнику звернутися або нам звернутися? То, і тоді, заявника ж посилати, ми нам інформацію. Займи каже, посилати на в вміщення і почати. Так, лучше заявника, тому що немає точного місця розташування в архітектурі. Те, на яке він претендує, mm -hmm. да, точно немає. Тільки за те, що він надасть документи. Для підтвердження відповідності правомірності наявних дозволених документів. А його якісь дорожні бути паспорти або раніше виданий. Da, буде, там, вискизні, проекти, дозу, дозу, да, там были скизні проекти, воздушные встановлены, да, да. разні были. Каждый период різні были назвали не документи. Ну, конечно. Сейчас я уже позналась. Так, і давайте по-другому. так розумію, по Марченко тут те саме. Под, от строя, очень ну, я думаю, ну, все равно это должно. Какая разница, Пока да, он не заплатит, не ему, будет, там, он, Василий, Василий не, выдавит, да. Да. Я я не, писал, не да, Пока вы землю за, за все не, а. а, не державный Раз и а мы долго будем? Да. Нет, Сейчас часик. Это... Нет, час... Часик. часик. потому что мне надо Пять минут. Давай. Не, не. Нет, Это... нет. нет. часик. на КРЗ там губернатор Добрый день. Сейчас